Декоративные панели для террас – это уникальное решение, способное превратить любую террасу в уютный уголок для отдыха и общения. Изготовленные с помощью лазерной резки, металлические панели отличаются изяществом линий, долговечностью и стойкостью к любым погодным условиям. Благодаря ажурным узорам и оригинальному дизайну, такие панели не только украсят пространство, но и помогут зонировать участок, защитят от ветра и создадут необходимое ощущение уединения. Панели устойчивы к влаге, перепадам температур и не требуют сложного ухода. Мы создаем каждую панель индивидуально, учитывая стиль вашего дома и личные пожелания. Современные технологии лазерной резки позволяют выполнить самые сложные и красивые узоры, идеально подходящие к вашему интерьеру и экстерьеру. Выбирая декоративные панели для террасы у нас, вы получаете не просто практичное решение, а настоящее украшение вашего дома, которое прослужит долгие годы и будет радовать глаз изысканностью и безупречным внешним видом.